Привет, ютубчик. Сейчас у нас времечко. Октябрь, 22 число. Как видите, погодка позволяет пузом посветить. Вот. Я решил вот возле речушки насобирать вот такого шиповничка. На чаек зимой. Вот кустики растут. Вот они. Параллельно сейчас речка, уровень чуть упал. Речушка, вот Южный Буг. У меня вот там основная часть. А здесь вот такой заливчик для рыбалки неплохой. Видите, он деревья поваляло на той стороне. Был ветерок сильный где-то месяцок назад, а может полтора. Вот на той стороне. Вон. Сзади, на заднем фоне лежит. И там сейчас куча рыбки гуляет. Вон тоже еще одна деревце. Место для рыбалочки прикольно, такой маленький заливчик. И можно спокойненько порыбачить тут. Надо будет. Я сейчас тут пиццу скушали на набережной. Смотрю, рыба гуляет. Полный штиль из-за затоки этой. Плотву потягать хорошо тут, конечно. Леща, плотву. Тут есть определенная глубина. Рыбка тут ютится. Хочу половить. Половить. О, жабы есть. Если есть жабы, значит и рыба есть. А ну, вода, температура как? Да, прохладнее, чем летом. Конечно, безусловно, ночи холодные все равно уже. Но, тем не менее, я думаю, если окунуться и вылезти, вполне себе. Люди даже зимой купаются. Ну, жара на улице сейчас. Пару дней еще будет жарко. Не грибной сезон в этом году. Во Франковске нас собирали немножко грибочков, насушили. Там дожди были, там более влажный регион. А здесь у нас дождей не было в этом году. В том году тьма грибов была, в этом году нет. Но зато рыбалочка, то что надо. Лови не хочу. Надо будет приехать сюда. Судачка половить, леща, плотву, карпиков. Я недавно поймал карпика. Не сильно большого, но подошел нормально. Пожарили. Вот такой водоемчик, затока. А он выход с той стороны, он там прямо в общий буг. Туда уже пошло. Там расширяется. Красотень. Тишина и уют, и покой. Тоже параллельно и машинку осмотрел. Посмазывал нигрольчиком там где ржавое было. Мне понравился эффект. Это мне... Че я решил нигролом, че не антикуром там, который продается. Потому что гравитекс вот этот, так званый, он коржами побрался, подтопырился и под ним гниет машина. Он не высохнуть не дает в воде. Сам не защитил. А этот, видите, как вот в ржавчину впитался. Я зачухал чистой щеткой по металлу.
и нигрольчик впитался, прямо действительно антикор. И он лишний стек, а что впиталось, то и его. А впитывается очень он хорошо. Видите, какая фракция получается. Вот. В ржавчину зашел, пропитался. Это мне дружок один подсоветовал, он много лет практикует это. Все, тут уже шансов. По крайней мере, этот жирочек, он будет задерживать эту самую гниль машины. Ну и акрилку я надел, потому что чисто, чтобы не летело туда, в Паттайе. Тут Паттайя есть в крыльях, чтобы он туда не скапливалась грязь. Там я смазал все. Оно не 100% герметично, видите, щели есть тут все, то есть ветерок какой-то будет гулять, что очень важно, вентиляция. В то же время нигрольчик, мне нравится эффект. Сзади еще хочу так сделать, акрилки новые лежат на задок. Вот это элементарно. Чуханул, вот это зачищу щеткой. Сюда так тщательно колесо снимаю. И кисточка, нигрольчик намазюкал. Постояло полчасика, колесо надел. Он дня 2-3, может недельку будет течь. Я машину паркую там, где асфальта нету, на грунт, чтобы под домом на асфальт не накапало. И все. А потом через недельку накрываю. Ну, дня через 3, может, прикручиваю акрилочку. Там можно и сразу в тот же день прикрутить. Просто что течь будет капать все равно, надо помнить. И все. И будет раз чудесненько. Раз прекрасненько. Надо будет ходовой заняться. Стучит рейка рулевая уже, смотрю, просится. Видел я и тюнинг рейки, ну там туго крутится руль. Сейчас, кстати, я поналивал сюда нигрола. Одной рукой стал крутить этот самый руль. И тут же через пару дней начало клацать вот этот подшипник. Что-то там, клац на кочках прям. Клац, клац, клац так. Видно, смазался. На ржавчине держался, не клацал. Смазал, заклацал. Да их пора и поменять. Подшипник задний, левый, на колесе надо поменять. Перебрать рулевую рейку. Если кому-то приходилось, скажите там, есть ли смысл менять ремкомплект. Или лучше новый уже купить. Удачно ли вам получилось это сделать? Был ли эффект? Как ремкомплекты себя ведут? Насколько хватает? Может, кто-то практиковал? Буду признателен, если поделитесь информацией. Вот. Так, в принципе, моторчик этот полторашный я рассказывал. Сейчас 1.6 в Харькове остался. Я сейчас тут на этом катаюсь. На 1,5-литровом. Ездит себе, служит. Не беспокоит абсолютно. Масло и маслечко не кушает. С коробкой я разобрался. Помните, граната там у меня выпадала, внутренняя правая. Я ее поменял и все. Плотненько посадил, очень плотно села. Начала работать, там немножечко подмарафетил посадочное место в коробке. На первое время пройдет. Тоже еще хочу один момент упомянуть, с каким столкнулся. Я затянул винтик в коробке, вот этот, что кулиса. Ну, от ручки переключения до коробки соединения там через такой шплинтовочный болтик с конусом. Я затянул, боялся сломать, вроде как затянул, а потом выяснилось, что ручка вправо-влево начала ходить сильно. Все сильнее и сильнее, думаю, залезу гляну, может, что раскрутилось. Точно, этот винтик раскрутился почти полностью. Я его затянул до пора, но уже посильнее подтянул. Все, теперь переключается так, раз, вообще рядом все передачи. То есть все путем. Это может быть, кто-то будет сталкиваться, я делюсь чисто тем, что через что прошел и как решилось. Вот. А так, в принципе, помпа электрическая стоит, работает. Печку кочегарит хорошо. Сейчас она, правда, не нужна, но она и редуктор. Видите, с печки и на редуктор сразу. Кочегарит хорошо. Быстренько редуктор прогревается моментально. Первое тепло уже там сразу. Вот эту штуку я хочу, видите, стоит у меня, ГБУ сейчас настроена под вот этот диффузор, чтобы на холостых не глохло, на резких сбросах, на спусках, на больших, на нейтральной передаче. Я решил
вот это поставить, оно работает исключительно, но я хочу попробовать поставить не внутрь, а внахлёст такой же Г-образник, чтобы больше воздуха заходило, поинтереснее будет, потому что без нее едет лучше. Вот снимаешь ее, видите, какой диффузор наварен, захват, он навстречу потоку, наполнение хорошее цилиндров воздухом, и я думаю, посодействует это большая. Расход у них одинаковый получился по трассе при скорости 100-110. Одинаковый абсолютно. Но едет лучше, когда широкий этот вход. Это так, на заметку, может, у кого что. Кто-то мучится с такими проблемами, что машина на сбросе газа на ГБО глохнет. Чтобы этого не было, вот эта рабочая тема 100%. Ну все, хорошего всем дня, вечера, доброго время суток. Я еще немножко тут поотдыхаю. Сегодня чисто по-питски, без шашлыча. Чисто так, выходной день прогуляться.